Вітаю ветерани, військовослужбовці. Зранку переглянув відео Василя Вірастюка, жим челлендж 100 разів. Це мене замотивувало, тож вирішив відповісти на нього. Точніше, відповідати на челендж Василя буде Євген Олексенко, а я запропоную новий челендж. Це гиря 24 кілограми 100 разів за найменший час. Тож подивимось, що в мене вийде. Зараз їду за Євгеном, поїдемо в зал записувати відео до Євгена в його зал, де він тренується. То що ми робимо? Ми відповідаємо на челендж, який записав Вася Вірастюк сьогодні зранку. Це жим 100 разів на 100 повторів за найкоротший час. Також я запропоную новий челендж. Це ривок гирі, 24 кг кілограма за найкоротший час. 100 разів е, також е, і це челендж такий командний. Ми зробимо. Тобто команда дві людини, яка за найкоротший час жме штангу 100 кг і найкоротший час гирю е, 24 кг 100 разів. Е, за, яки, О, за який це. час ти плануєш? Як ти думаєш, як вийде? Я ніколи такого не робив, тому я не можу сказати. Але я хочу це зробити. Світло, а взагалі я думаю, що. Это очень добре у нас будет починання, щоб пропагувати спорт среди ветеранів. Так, да. Ну і військовослужбовців так само. що, Хлопці, зробив 100 разів, відео повне є. Тобто, мій результат 4 хвилини 16 секунд. В принципі, думаю, це непогано. Єдина умова, гирю не можна ставити на пол, 100 разів робиться за один підхід. Також на гру теж не можна. Відпочивати може тільки вверху, ставити на пол не можна. Тож, доєднуйтесь до цього челенджу, дуже гарна вправа, розвиває весь функціонал організму і дихальну систему витривалість. Силові. Ще раз вага гирі 24 кілограми. Подивимось. Так, давай. Починаем, включаем секунды Раз, два, три. Поехали. Два, три, 4, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, восемнадцать, девятнадцать, двадцать, двадцать один, двадцать два, двадцать три, двадцать четыре, двадцать пять, двадцать шесть, двадцать семь.

Но думай, Просто ты два, по 10 раз делай. Пробуй по 10-15. Нет, 5 это много. Давай, сколько это? Нет. Минуту давай. давай минуту, там. Так, прошла минута. Продолжаем. Второй подход. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, 9, 10, 10. 45 раз уже есть. Время минута 45. Интересно. Две минуты. Две минуты и еще 55 раз. Для истории будет тебе. А Сейчас 45 ты сделал. Еще 55 раз. Нет, Давай по 10 по раз времени. 3 минуты. Подход третий. Раз, два, три, четыре, пять, шесть.

Может попробовать по пять раз делать? Давай по пять, давай пробуй по пять. Да, давай попробуй пять. Пять и ждем, пять и ждем, давай. Раз, два, три, четыре, 5. Итого 60 повторений уже сделано. Время 5 минут. Еще 40 раз. Надо пробовать. Надо пробовать. Не, надо пробовать просто понимать, как делать подходы. 5.28. Посмотрим, получится побить результат Василия Веростюка у Евгена Олексенко. Да. Еще 40 разів треба надо, сделать. Надо хотя бы сделать что-то. А я тебе сказал, что надо тренировку не делать полноценную. Надо размяться и сразу жать. Мы готовимся к соревнованиям. Когда как на вас, так и на количество. 6 минут. Давай, по пятерочке. Раз, два, 3, 4, 5. 65 раз. Время 6,27. Еще 35 раз. Самое интересное начинается. Как ощущение? Что чувствуешь? Понимаем. Что чувствуешь? Казан, да я после первого подхода. Ну, ты говори как есть, мы это все потом же выложим в Facebook, пусть я люди чувствую. смотрят и понимают ошибку в стратегии. Ну, на количество уже не надо было делать на нас. Но я хотел узнать, сколько я в сотку смогу вообще пожарить. На количество перед Ну, Будет 35, не будет, не но ну, совсем, получается, но когда ты делаешь... 7 минут, 7 минут 35 раз, поехали дальше, по пятерочке. Максимум, когда делаешь, совсем другое. Конечно. Совсем другое, когда делаешь... Раз, два, три, четыре, пять. Семьдесят раз, семь сорок девять. Еще тридцать раз. Я не знаю, как это делать. Вот так раз ему идет. Мне кажется, не то, что это делать. Надо экспериментировать. Надо пробовать, может быть, по 15, по 20. Или по 10. ну да, 40. да. Не знаю. Как быстрее. Что можно сказать? Давай не пошли, не готов на русский на русский. Но 30 раз осталось. но в результат Васи Веростюка ты уже не, не, не попадаешь. Ну, хотя можешь, если ты сейчас сделаешь, у тебя еще 4-3,5 минуты. Садись, ну пойдешь. Я чувствую, что просто не смогу. Подожди, а страховать. 4 Давай. Три. Четыре. Пять. Шесть. Шесть. Отлично. Семьдесят шесть раз. Время 9 минут. Еще четыре раза. Двадцать четыре раза и время у тебя три минуты. Будем, но вообще не Давай, давай, Вася будет смотреть, это Василий. Найсильнейшая люди на планете будет на это дивиться. Все люди в Фейсбуке будут на это дивиться. Давай, Жека, мы верим в тебя. 24 раза еще. Время 9.30. Раз, два, три, четыре, пять, пять, еще девятнадцать раз. время девять пятьдесят три. всего лишь девятнадцать раз осталось легендарному. давай, время две минуты. ну все равно наша цель сделать 50 раз 100, а не 100 на 100 Давай, мы на челлендж отвечаем Так что давай, відповідаємо на челлендж Да, да, да. Раз два, три, четыре. Еще 15 раз. 85 повторов. 10-54. Давай, неплохой результат. Неплохой. Даже если ты чуть-чуть проиграешь, ты же проиграешь на сильнейшей людыне планеты. 12 с мелочью, я не помню. 12 чем-то. Еще 15 разів. Ноги попробуй повключать. Раз, два, три, четыре, три, три, четыре. Не зарахували. Три раза. Еще двенадцать раз. Ще 13 разів. Ну нічого, ти все одно дуже класно йдеш. Ще 12, 12 разів ще. Токи що ж три було. 12 разів. 12 хвилин і залишилось 12 разів. Це знак, Жжек. Це знак. Лучший, давай. Раз, два, три, три. Девять разів залишилось. Сделал 91 раз за 12.45. Девять. малочага, нормально. Никого не Стоп. И Девять разів. Залишилось девять разів. 13 хвилин. Ну, звонок какой мотивирующий, Джек. 9 раз. 1, 2, 3. Осталось 6 раз. 13, 33. 94 подъема, джима за 13 с половиной минут. 6 разів залишилось. Нормально, нормально. Я тебе потом скажу другого человека результат. Тебе станет полегче. Нет, не в этом дело. Мы соревнуемся собой. Да, да, с с собой. Я вижу, что... Давай, Жека, все Я... видео будут внуки твои дивитись. Позволишь? Что... Внуки? Нет, они дети. Дети, внуки будут дивитись. 14 хвилин, 6 разів. Один, два, три, три, 14, 24. Еще три раза, Жек. 97 повторным. Повторов сделано. Три раза. Давай, давай 15, чтобы уложились, джек Жек. Давай попробуем в 15 минут. Два. Один, два, еще раз, Джека, 10 секунд, давай, давай, один, держи, ну, Давай, последний раз тогда. Последний раз. Ой. У. Есть! Есть! чуть у нас такие. Переоценив свои силы, никогда 100 кг на 100 раз не делал. Цель была сделать 35, я сделал, но хотел на самом деле Маю ціль 50 за 60 секунд робить. В принципі, не задоволений, Але дуже було цікаво. Треба може пробувати лісопі ходами. Ну що хлопці, наш результат, ми вложилися 20 хвилин 100 на 100. Тобто у нас 15,5 15 це жим і 4 хвилини 16 секунд це ривок. Тобто все буде відео, все буде змонтовано і повне відео теж виложено. Так що непоганий результат. Передаємо наступної команді такий челендж за 20 хвилин, 100 на 100. Я думаю, це непогано. Бажаю вам успіху.